Привет, мои дорогие друзья, с вами Футбол. И сегодня я буду играть в такую игру под названием Block Strike. Я только вчера скачал эту игру, но у меня уже второй уровень, 20 голды, а в начале где-то 15 или 10. Ну, в общем, все где-то так. И еще я сегодня хотел бы рассказать, пока буду играть, в какие я буду игры играть и их снимать. Ну, я буду снимать такие игры, как сам Block Strike, ну, Майнкрафт, Blockman Go, и может быть еще что-нибудь добавлю. О боже мой. Я играю сейчас в Block Strike на режиме зомби. Я сейчас как-то так орну. И странно. Даже как-то сам забоялся. Я зомби, бойся меня. На. Попаду? Интересно. Блин, как тут мы орем. О, вот это я, конечно, дал. Хить. Не допрыгну. Из меня плохой паркур. Зомби победили. Он так спрыгнул, похоже. И мы такие всей толпой на него. Нет. Надеюсь, сейчас все норм будет. Да, зомби скоро нападут. Нам надо как можно быстрее наверх. Я пока нож возьму и наших зарублю. Да шучу, наших зарубить вот нельзя. Заражение О, нет. Все, судный день начался. Судный день. Хить. Тут паркурить более-менее. Я на последнем прыжке упал. Все, мясо началось. Зомбаки идут. Чувак, ты серьезно? Тут же легко допрыгнуть. Ты что, вообще нуб? Мы до сюда допрыгнули. И yes. Все, отстреливаемся. Отстреливаемся, только я не вижу зомби. Я слышал, он где-то орал. Ага, вот. Огонь. Есть. Убили. Так. С чего бы стрелять? Зомбак орал. Где он? Где он опас? Там зомбак. Блин, да... Чуваки, вы серьезно? Вы, блин, перед моим экраном встаете, я по вам стреляю. И все. И я свои патроны расходую. Я зомбак. Кто-то стреляется? А вот по кому я не вижу. Вот Block Strike. Я буду чаще, не знаю, что снимать, но, наверное, Майнкрафт, Block Strike, Blockman Go я точно буду снимать. Все остальное так второстепенное. Ну, конечно, я могу добавить что-нибудь как разнообразие, но пока что этого не будет. И, дорогие друзья, некоторое время ролики не будут выходить, потому что школа началась, и надо делать занятия там, уроки. Так что видео будут выходить позднее. Снимать я, конечно, их, буду, но они будут выходить чуть попозже. Не как обычно. Зомби тут орут. Я, пожалуй, пока патроны тратить не буду, потому что у меня их не так много осталось. Так. Обстреливайте об меня свои пули. Вы все равно меня не убьете. Как вы, блин, мне делали? Получите теперь сами.
Зомбарей дофигища. Сейчас посмотрим в табе. Нифига, сколько в табе их. Смотрите. Их тут... Нас всего лишь 4 осталось. Вот раз. 2 там чувак борется. 3 и я 4. Чувака зажали. Ну, понятно. Вы не достанете, можете не пробовать. Они еще, походу, через верх. Ну, нет! Есть, они падают. Должны... Как он... Какого? Он не мог залезть. Боже мой, как я сейчас орну. Он не мог залезть. Это просто нереально, чувак читер. Даже кто-то хей пишет. Блин, это нечестно. И эта нычка, похоже, не такая хорошая. А что, там через бок как-то можно достать, что ли? Да ну. Нет, нельзя. Чувак читер был. По-любому. Так бы он... Так, сколько там выживших? 1 выживший остался. Ну, нормик, мы его сейчас завалим так сзади. В крысу. Зажмем, да, зажали. Изи катка, правда? Я был выжившим, но меня завалили. Но ничего страшного. Так. Пока возьмем ножик, чтобы, если что, не тратить патроны, как в предыдущем раунде. Топ-нычка, это вот туда залезть. Да вы мне мешаете, я так... Заражение началось. О, нет. Кто со мной снимает смешные моменты? Сервер момент, пароль 2006. Я. Зомбак за него. Нет, твою ж. Зомбаки уже тут, какого? Меня сейчас заразят. Достаем и валим. Ныканца. Так, ныкаемся, они сюда не ходят. Их же тут нет. Так. Тихо. Тут никого. О, жесть. Чувак, ты тоже тут? И там чувак. Где они? Уф. Ну, блин. Ага, вижу. Давай ловлю. Как он? Они читеры. Они как-то нас достают. Это нереально. Меня это очень пугает, вот когда я сам так вот сейчас, когда я вот так вот делаю. Чувак, тебе хана. Нет, у меня мало хп. Ай, не достали. Пойду их рвать вот так вот, раз, и всех порву. Раз. Как-то закартавил сейчас. Вот. Г. Я умею картавить. Уху. Чувак. Ловим, сказал. Да чё я за этим зомбарем так попадаю неловко? Блин, тут поле зрения у зомбаков фиговое. Я до них не достану, по-любому. По идее, на 4-м блоке. А тут только... Хотя нет, на 4-м вроде бы тоже достает. У нас бешеная скорость. Поле зрения! Говно, потому что, смотрите, я туда залезаю, у меня все становится меньше. Может, вам... Вот, видите? Я прыгаю, у меня поле зрения становится, увеличивается. У
него 13 хп. А у меня 144. Вообще офигенно. Вот. Вот, блин, что я не говорила. У меня 144 хп. Они как-то так добивают, хотя... По идее, кстати, клевая конструкция. Они как-то добивают, хотя вот я вот играл в командный бой, по идее, одна пуля должна сносить всего лишь где-то 2 хп. А он мне с нескольких пуль снес все, абсолютно все. Мне бы надо, чтобы меня кто-нибудь прикрыл, так бы хорошо было. Этот ролик, я думаю, будет длиться где-то минут 20. И, может быть, сегодня я его тоже сниму. Еще один ролик. А залью на YouTube его завтра. Ну, как получится. Потому что там еще и смонтировать надо. Так, надо прочекать ту нычку. Это вдруг там кто-то есть. Там надо смонтировать. Там что еще? Проверить, чтобы хорошее качество было. А это все нормально так по времени занимает. Ну, чуваков тут нет. Ить не достану. Кто-то модно пишет. Алло, модно. Причем тут модно? Как-то тут все ором. Ра-ра-ра. Давай, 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 чувак. Давай. Есть. -1. Сейчас я его завалю. Какого выживший? Он, блин, один остался. Нас вон сколько в табе. Какого? Это, блин, нечестно. Ну ладно. Ладно. Так уж и быть. Мне бы на ту ныку залезть, это вообще топчик было бы. Потому что в нее чувак уже там. Это же нереально. Заражение, блин, началось и все. Надо на другую ныку лезть. Потому что меня сейчас замочат, как в предыдущем раунде. Пока вроде никто не орет. Фух, это норм чувак был. Я уже слышу, как... Они орут. А, блин! Я с краешка подскользнулся. Какого, блин? Нет! Типа чувака зомбак съел. Он такой... Нет! Пока с ножом буду. А, все, началась мясорубка. Серьезно, почти все там? Да, туда нереально Я, конечно, тащила, я туда запрыгивала, а теперь что-то не очень. Чё так, я не понимаю. Странно, вроде... поле зрения нормально. Там еще нет, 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 нет. Только не это. Только не это. Я чуть... Лол, кто-то пишет. Я мир. Может, это имя? Хотя не, если они грамотные, они бы с большой буквы написали. Или он типа мир, то что он никого не заражает. Не факт. Не факт. Я допрыгнул. Не факт. Лол, я допрыгнул. Нифига. Чувак, покажи. Куда ты поскакал? У тебя что за вместо меча? Я мир. Ну, он мир, понятно. Странно какой-то бой. Я мир, все пишут. Вы что по-нашему стреляете? Так. Сейчас посмотрим на наш пестик. Ну, нормик такой. Вы по кому стреляете? Я не пойму, вы что по своим стреляете? Алло. Вы что, нубы и не знаете, кто зомби, а кто нет? Интересно в табе посмотреть, а сколько там зомбарей? Таб, не прям... Серьезно, 0 зомби?
Ага, а мы нет. Ну, зомбак орал только что. Мир. Сейчас мы ему напишем. Нет, как бы это зомби-выживание. Режим зомби-выживания. Должны типа убивать друг друга. Какой мир? У меня, конечно, есть друг Амир. Ладно, и он такой чувак пишет лол. Какого ты к нам пришел? Пошел нафиг. Все, валить. Я с пистон такой. Батя в здании. Он, блин, всех наших замочил. Офигенно! Я сейчас тоже умру. А ты пошел нафиг. Нифига. Он, блин, меня завалил. Интересно. Живых в табе 3 осталось. Пишется. Может, еще просто у меня таб про... Блин. Как орет. Да, в табе 3 осталось. Меня это пугает, вот этот ор. Ура! Вот это вот. Это вообще. Так, держи себе и опять. Это раздражает. Может, кто-нибудь там сидит? Нет. Я знаю, где они могут быть. Я знаю, они могут быть вот тут. Вот. Зомби победил. А ну, в смысле? Ну, ладно. Как бы в предыдущий раз я за зомби был, и мы, блин, главное, всех убили. А тут один остается, и мы тогда проиграли. А тут они выиграли. Что такое? Я не пойму. Все, заражение началось. О, нет. Да туда нереально допрыгнуть, как я уже и говорил. Серьезно, чувак там типа запинулся и упал. Лол. Они, похоже, поняли, что я с ножом, чтобы не тратить. Либо они тоже до этого додумались. Это нереально. Как он? Я даже не слышал его ора, хотя он каждые 10 секунд. Алло! Читеры! Коми биды. Ну, я не знаю. Да ё-моё, как же это... До него нереально допрыгнуть, даже не старайся, чувак. Меня обстреляли на почти что половину хп. У меня осталось вот сколько. Ну вот надо вот до того, который там сидит. В крысу нас убивает. Сейчас попробуем тут. Я буду снимать FIFA Mobile. Забыла сказать, меня друг попросил, чтобы я снимал. Ну, не только друг, вообще это интересная игра. FIFA Mobile. Так, сколько в живых? Он один остался. Да, он один? Да. Дейр какой-то. На. О, блин, с дробашом он снесет у меня и так. Вот, почти что половину хп. Еще 100 он мне снесет, и мне хана. И половину хп. Еще несколько пуль, и мне точно хана. Как они до туда допрыгивают? О, я понял, я уже допрыгнул. Ить! Лол. Кек. Я не допрыгнул. Зомби... Почему вот в предыдущий раз вот все точно так же, но зомби проиграли, выжившие? Хотя мы вот того чувака не убили. Алло! Ладно, с ножом пока побудем. Надеюсь, никто вот так вот в крысу не придет и не завалит нас всех, как заражение началось. Все, нам сейчас всем не сладко станет. Лучше на ту нычку. Там не такой трудный паркур. О, все, я слышу ор зомбаков. Твою маму. Что? Что, блин? Он уже тут? Нет. Что, блин? Какого? И он, блин, еще изи пишет.
как он туда забрался? Это нереально, Дойер, кстати, который там вот был. Ну, вот такое вот видео получилось. С вами был Фудкол. Такое видео получилось. Мы, кстати, только что выиграли. Вот, с вами был Фудкол. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. И всем пока.